во имя Отца и Сына и Святого Духа. Возлюбленные во Христе, дорогие братья и сестры, этот святый великий день, четверток, мы с вами вновь и вновь собираемся в храмах для того, чтобы прославить дивного святых Господа, который научил нас подвигу молитвы, воздержания, терпения и любви невозможно соединить в человек-веку в голове эти события, которые совершаются в нашей земной жизни. Как можно представить о том Бог, который оставил небо и землю и снишел на землю? Не только снишел, принял наш образ, даровал все необходимое и с нами до сегодняшнего дня общается, как своими детьми. К сожалению, мы не часто слышим его призывы к покаянию, не часто мы откликаемся на его зов, чтобы последовать за ним, потому что и в его благо и бремя легко есть. Множество святых угодников Божиих обручили себя небесному жениху и отдали свою жизнь на служение ему. И из одних таких святых, которыми великий пост, только упоминаем Ефрем Сирин. В молитве Господи и Владыко живота моего. Дух праздности в ныне, либо не дашь ми». Он просит у Господа, чтобы Господь защитил его от дьявола и насилия, потому что дьявол непрестанно посылает в наши умы, сердца и жизнь лукавые мысли и деяния, потому что он сам уже погиб и желает нам всем погибели и вечных мук. И когда человек становится на путь покаяния, он по-другому видит Богом прекрасный мир и все его творение. Даже ми целомудрие, смирение Терпение любви и кротость, взывает опять человек Богу. Потому что лишь только человек, который, подобно как Мария египетская, войдя в храм, она не могла войти во святая святых и поклониться животворящему Кресту. Она стала перед иконой Божьей Матери и попросила быть заступницей, быть тем, образом кротости и смирения, которое она имела в себе. И тогда человек, когда осознал свое недостоинство, он приходит в духовную нищету, слезы покаяния, и он просит мне зреть и моя прегрешение, и не осуждать и брата моего». Эти заключительные слова молитвы говорят о совершенстве которую мы никогда не достигнем, потому что ему нет предела, но человек, который увидел свое невежество, свое недостоинство, он просит у Бога еще более осознать, потому что ничто же не Царствие Божие не войдет. И он призывает вновь того, кто может спасти человека. В этом мире никто нам не может помочь. И когда человек все это испытал на своей собственной жизни, что не достиг ничего в науке, в других каких-то сферах деятельности, и он взывает все щедрому Богу, помилуй меня, Боже, по милости Твоей, потому что наша жизнь уже приходит к концу, солнце в нашей жизни заходит и приходит там которую мы приобрели в грехопадении, эту смерть, которая разрушает все человеческое естество, тело, но душа идет наша, всещедрому Богу. Святый Андрей, пастер Крыцкий, как мы с вами слышали, и вчера мы были свидетелями его душевного восторга. Плача и радости. Откуда начну плакать? Разве есть границы, за откуда нужно начать плакать? От семи лет, которые человеку меняются грехи, чем мы только не согрешали. Не почитываем первые родители, как мы относимся к ним. Я уже не говорю о заповеди о Боге, который должен быть единым на потребу. Мы себе ищем ложных богов, мы сегодня ищем каких-то других течений, которые как бы успокаивают человеческую душу. Я верующий, но что под этим словом есть? Пустота. Верующий в Бога жив будет. Бесы верует, говорит апостол Яков, и трепещут. А мы не дошли даже еще до бесовской веры. Потому что человек верующий, он следует за Господом везде и всюду. Он слушает его проповедь, он слушает его призывы, он читает ежедневно Евангелие, он читает послания об апостольске, которые толкуются нам, как мы должны исправить свою жизнь и как мы должны идти что незаконом законом человеку оправдывает, как многие говорят люди иных религий, а лишь только верой в Господа нашего Иисуса Христа. А дальше рассмотрим не только веры, но еще должны быть дела по вере. Мы видели, что Христос совершал в своей жизни, и мы должны последовать Мне. Апостол Павел к этому призывает. Следуйте за мной и отдайте свою жизнь, как я отдал Христу. И тогда человек будет в спокойствии и благоденствии. Дальше мы с вами слышим по покаянном каноне, как Господь через апостола Андрея Перуза. Андрея архиепископа Крицкого, показывает всю греховность человека, что Ветхий Завет, который мы называем Библией, он привел к Христу и указал: вот свет языкового откровения не только Израилю, но всему человечеству, и мы должны прибегнуть к тому источнику жизни, который немощная врачующий и утоляет жажду и дает человеку всякого рода благодеяния. Кто-то говорит, что тяжело сегодня спасаться но мы слышим другие слова. Его в моей благо, и бремя мое легко есть. Если мы лишь только хотим исполнить букву закона, оно тяжело, потому что нужно раньше вставать на молитву, нужно прощать всех, нужно свои уши затыкать от всяких праздных разговоров, глаза закрывать от этого всего противного Богу, и в том числе и человеку. И если жить лишь только по Западе, слушать его голосу, поверьте, так легко и спокойно. А когда тебе приходит в сердце благодать Святого Духа, потому что Христос сказал, мы придем к тебе, если будет твое сердце чисто и непорочно. Если ты дашь в этом сердце своем пристанище Богу, Троице пославляемому, тогда очень легко потому что Отец сотворил и все дал необходимое. Сын пришел, стал жертвой за мои грехи и беззакония, а Дух Святый направляет на путь истинные спасения. Поэтому, дорогие братья и сестры, возьмем Иго и последуем за Господом, как последовала Мария Египетская, вчера мы слышали. 17 лет она проводила свою жизнь в страшных злодеяниях, она сама это свидетельствует. Беснование плоти, а сегодня все так определяют много времени, плоти, особенности страстным, плохим всяким деянием, компьютере сидящие, блудные действия, и смотрим все, что не, не нужно нам. И она 47 лет прожила в пустыне. 17 лет она кушала два с половиной хлеба. Это небольшие, подобные как мы освещаем на литии, на великие праздники и воскресные дни. А дальше Бог-свидетель, как она прожила остальные годы, 30 лет. Есть такие слова, что ее питал ангел, приносил хлеб жизни, не человеческий, а небесный. Она изучила в своем сердце, потому что мы образ Христов и подобие Божье. Она нигде не училась чтению, она нигде не училась Священному Писанию, но Господь вразумляет младенца. Это свидетельствует беседа Симой и Марии, когда она сказала о том, что есть в мире и когда прочитал молитву, Симеона Богоприимца написано в Евангелии, он спросил, кто тебя научил. Она сказала, Дух Святый. Когда мы дадим своей жизни Духу Святому действовать, мы избавимся от всяких грехов и прегрешений. Поэтому, дорогие братья и сестры, еще раз, еще раз поздравляю с этими великими днями Великого Поста поста целомудрия и святости, терпения и любви. Любовь, которая никогда не иссякает, она иссякает в мире. Поэтому пока совершается литургия, мир живет. Пока еще есть христиан, любовь между собой, потому что в других религиозных течениях нету той любви. Там остался ветхий завет, зуб за зуб, обмани, и другой и тому А Христос призывает отдать последнее, лишь бы спокойствие твоей души не оставляло тебя. Мы с вами прожили эти дни Святого Поста, и в пятницу будет суббота Акафиста, потому что в пятницу вечером будем читать Акафист Божьей Матери, которая заступница всего рода христианского. Субботы, воскресенье, в понедельник, Благовещение. Постарайтесь, дорогие братья и сестры, переосмыслить свою жизнь, изменить ее. И чтобы мы услышали блаженный глаз, придите ко мне, ситруждаясь в обременении и покою вас. И то, что сказала Божья Матерь. Все раба Господня, все раб Твой Господи. Исполни меня, наполни мою душу теми дарами благодати Святого Духа, и, как сказала разные ныне, Фотиния, когда Господь сказал, что Он дает источник жизни, воды вечной. И она сказала, дай мне эту воду, чтобы я больше не приходила к этому колодцу. Дай нам, Господи, воду жизни, Богоразумия. Богословие, мудрствование не лукаво, а только о твоих сегодня страданиях, о твоей любви, которая примирила и соединила нас с Отцом Небесным, которым слава во веки любовь. Аминь. Храни всех Бог из праздником.